кто сможет меня удивить, получит этот кейс. Я... Да, привет, привет. Я смогу тебя удивить. Ты сможешь удивить, точно? Да. Никто не смог меня удивить за целый день. Я подхожу к каждому, но никто не смог сделать один мой главный челлендж. Что нужно сделать? Просто сделать сальто. Просто сделать на этой плоской земле сальто. А давай я попробую сделать. Ну, давай посмотрим. Давай. Давай. Что будет? Я сделаю. Слушай, если ты сделаешь сальто, то получишь этот кейс. А там много-много денег. Реально? А вот столько денег. ладно, реально. Давай посмотрим. Деньги. Если ты сделаешь сальто, получишь этот кейс. Окей. Давай. Ты готов? Точно? Да. Ну давай, сделай это. Обалдеть! Что это было? Что это было? Это было даже не сальто. 360. 360 в воздухе. Ребята, вы вообще такое видели в реальной жизни? Это было, да? Ну, только